Така думка, що це, що деякі гравці ще гри вирішили, що вони вже перемогли, задивилися на наступний, на наступний матч. А, а коли матч пішов не за їхнім сценарієм, ми пропустили перший м'яч, то почали здавати нерви. І, і за цього багато що не клеїло, тому що були всі знервовані. І стоміщанці грають у себе вдома перед своїми глядачами. Как вот сплотились? Что выставили с начала ничья, а потом им посчастливо, на от нас, и забыл решальный гол? Ну, в целом, в принципе, в напряженной борьбе. Борьба, никто не хотел выступать, да. Что мы там немножко имели моменты, пару моментов, что Динас как бы такая игра в основном борьба. Много борьбы, такая силовая игра комбинационного такого футбола, как такого не было в основном не -hmm. Uh -huh. да, uh -huh. Никто не хотел выступать, на Ну, у нас э, удалили за одна карточка за разговоры с судьей напрямую дал карточку красную. Не знаю, что он ему там сказал, но он без предупреждения, без ничего дал ему красную карточку сразу. И вторая, он трактовал как фол последняя надежда. Там они э, начали между собой там, дергать друг друга за футболки. Он как бы вышел уже, там, на корпус вперед был и, и упал и трактовал, как э, школ последняя Не удалил. Удалил Полишка на 12-й минуте, удалил. И Финенко где-то на, ну, где на 80-й, скорее всего. У Диназа, где-то на 40 й в первом тайме, за опасную игру. Грубая игра была. И за и вторая карточка, там вторая у него за симуляцию, где-то на 75-й, потому что он буквально сразу же удалил у нас игрока. То есть на 75-й за симуляцию, вторая желтая карточка, он что-то там пошел на фол, там упал сам, и он ему дает желтую, вторую желтую и краску.